Всем привет! В этом видео я буду делать подстаканники или, как еще их называют, костеры. Для этих костеров я смешала 200 грамм смолы. И решила я использовать 3 цвета. В первом у меня будут блестки и слюда, во втором стакане будет белый перламутровый цвет и в третьем розовый. Начну с розового цвета. Добавляю малиновый краситель. Цвет должен остаться полупрозрачный, поэтому 2 капель достаточно. Туда же еще добавлю сухой розовый перламутровый пигмент. Все хорошо перемешиваю. И отставляю стакан в сторону. Приступаю ко второму стакану. Здесь я замешиваю белый краситель и перламутровый пигмент. Сразу решила все добавить и потом перемешивать. Цвет получился такой какой-то кремовый. Отставляю стакан и берусь за третий. Туда добавлю немного розового перламутрового пигмента, чтобы смола не была совсем прозрачная. Легкий розовый оттеночек. Туда добавляю блестки розовых и красных оттенков. И розовую слюду. Все перемешиваю. И убираю все лишнее в сторону. Пододвигаю форму. И начинаю заливать смолу в форму. В центр я наливаю из стакана с блестками. Блестки оседают на дно, потом их приходится перемешивать и лопаточкой буквально со дна выскребать. Затем наливаю перламутровый цвет в серединку. Смола жидкая, поэтому все быстро растекается и смешивается. И по краям будет уже розовый цвет. Когда его наливаешь, он, в принципе, вытесняет остальные цвета. Стараюсь равномерно распределить. Еще остались вот тут с блестками смола. Добавляю ее. Ну и белый еще, точнее перламутровый пигмент остался. Тоже немножко добавляю. Теперь беру газовую горелку и убираю пузырьки воздуха. Затем я беру палочку и делаю как бы такие, мусоринка какая-то убрала, узоры, небольшие, что-то типа узорчиков таких.
накрываю от пыли и оставляю сохнуть. Через сутки смола высохла, и я достаю наши костеры из формы. Работаю я в перчатках, чтобы не оставить отпечатков пальцев на смоле, так как она еще не на 100% высохла, потому что отвердевает она полностью за 72 часа. Вот, достаются из формы легко. Все получилось очень красиво. Нет никаких пузырей, все ровненько, гладенько. На свету вообще блески так классно переливаются, и сочетание цветов хорошее. Мне очень понравился результат. Еще я края захотела обработать перманентным маркером золотого цвета. Вот так костеры смотрятся в интерьере.